В Кузбассе в цирке Шапито родился леопард без хвоста. Кличку детенышу еще не придумали, объявили конкурс. Победители обещают наградить на закрытии сезона. Артисты вместе с животными сейчас выступают в Анжеро-Судженске. По словам директора цирка, маленький леопард ночует не только с матерью, но и с дрессировщиком. Животному с первых дней нужно привыкать к человеку. По словам цирковых работников, отсутствие хвоста – уникальный случай. Такое в природе встречается редко.